Покупать будете? Покажи мне свой. Прощай. Приветствую. Трудно сказать, я уже полсвета обошел. Как и я, как и я. Я взгляну на твои товары. Не лучше это место для бродячего. Доход всегда там, где риск. Стоит ли так рисковать? Так ведь деньги не самое главное. Вижу новые места. Будь здоров. Надеюсь, мы еще. Сыграть в гвинт. Добрый.
те шахты он набрал папу. Не к добру. Ох, не к добру. Говно! А не пару. У тебя как поворот белый. А с ним весь этот врой. Ты смотри, что говоришь, где? Оставьтесь, где? Говорю вам, черт его в горсть прогонит. Или закончит, как прежний, который... Привет вам. Говорят, ты играешь в карты? Верно говорят. Времена сейчас тяжкие, а хорошая карта может оказаться ценнее золота. Сыграем. Привет. Ну как, Качма? Еще бы. Сыграем. Thank you.
Признаюсь, я недооценил тебя. Что ж, за глупость надо платить. Уйдет моя лучшая карта к тебе. Бывай. На. Куда ли? Не шали.
Шевелись, плотва. А хватит у тебя смелости всю эту клевету повторить, глядя мне в глаза. А как же? Ты мудак! Выродок! Бесполезный реликт прежних времен, который нужно сжечь, как засохшую ветку! Скольких людей ты спас от смерти? От Брукса, от Лешего? При чем здесь? Скольких, я спрашиваю? Есть над чем подумать. Глотка наш проповедник здоров драть. А дунь на него, так он уже хвост поджимает. Пойдемте, люди. Да дайте же мне все отдых успокою. Сударь, но по глазам вижу честный. Наш чудесный Новиград, жемчужина городов, оплот ведь. Священного огня. Огонь осветит его, сожжет, очистит. Огонь осветит, сожжет, очистит. Узрите все пламень милосердия. А тебе, выродок, особый костер. Ты будешь гореть медленно и молить о смерти всеми голосами сразу, как все твои. Я не сделал ничего дурного. Ничего. Я просто хотел жить, как вы! Помогите, люди добрые! Вот! Это ж добрый! Дудуин не попался. Не рассказывай, мой. Драные доплеры смердят совершенно. Да, не жарко такой курица. Я должен в этом сидеть. А красиво-то как сожгли.
Спать, спать, спать. Наверное, до ужаса. Прошу, прошу, кого я вижу? Сам Белый Волк посетил мои скромные чертоги. Чем могу служить? До новых встреч.